Мастер говорил, если ты умеешь делать что-то, но не кино, делай это. Там нужно было снять немой ролик без слов на минуту. Правде в глаза, многие операторы лукают. Это больно? Это одно из первых правил операторов. На монтаже поправлю. Все, ты попал. Тебе шансов нет, все. Я не буду оператором-постановщиком. Да, либо он сам уйдет, либо его попросят уйти. В конечном итоге я была недовольна. Всем этим процессом было. Мы потеряли время. Это наша любимая раскадровка, которую никто не делает. В этом мире много историй, но нету историй, которые были рассказаны тобой. У тебя очень страшное, сильное мышление. Кино — это командный продукт. И почему мы делаем так? То есть, если наши ученики пишут какую-то запись, и они не нажали рек, и мы такие, все, ты попал. Тебе шансов нет, все. И они получают стресс. Это сделано для того, чтобы они это запомнили. То есть это как, знаешь, у детей маленьких, почему они запоминают какие-то моменты. Он упал, ударился, и в следующий раз он не будет там какая-то бежать. сильная эмоциональная реакция для него. После этого зато многие ученики перестают это забывать, и они теперь за этим следят. Самое главное, чтобы стресса не было. Он нужен, пусть будет, но ничего страшного. А как ты сколько уже работаешь? Травма — это другое. Стресс — это он нужен. Почему? Потому что у нас много было случаев, да, когда там что-то ты делаешь. Да, конечно, я согласна полностью. Но у них очень классно, знаешь, они говорят очень классные фразы, ученики, мне они очень нравятся, говорят, вот я, говорит, снимаю, держу кадр, и они говорят, Алекс так говорит, так нельзя делать, это говорили, так нельзя. То есть в голове флешбеки всплывают, они такие, так сказали не делать. И это все-таки дает пользу нашего творения, что мы не просто так это конечно, создаем. ты запоминаешь это, все свои факапы. До того, как я открыл школу вообще, я посмотрел одного оператора-постановщика, я тоже, как и все, мечтал поехать в Америку. Тоже там быть, учиться и так далее. И один чел туда уехал, я не помню, как зовут этого постановщика, и он говорит, меня позвали на съемку, типа, условно, представим, в 8 утра. Он говорит, мы, говорит, в России в 8 не начинаем. Там 8:20, 8:30, плюс-минус час опоздания есть. Говорит. Я, говорит, спокойненько просыпаюсь в 7, говорит, 7:30, мне никто не звонит, ничего не пишет. Я, говорит, хотел, говорит, заехать попить кофе, думаю, я зайду, посмотрю, какая обстановка. Я, говорит, приезжаю, все готовы, ждут только меня. Как я, говорит, перепугался, говорит. И я, говорит, с испуга начал бегать, делать все сам, говорит. Но он хорошо себя проявил, говорит, и многие иностранцы почему любят, допустим, нас, мы же азиаты, правильно же, азиатские, да? Мы относимся, хотя я не знаю, мне кажется, мы больше как постсоветская для них все-таки. Мне кажется, я не думаю, что мы назовем Asian нас азиатами, да, то есть мы как азиатская некая там каста, европейцы, там тоже самые россияне. Почему многие иностранцы любят нас? Мы в критических ситуациях по-другому мыслим, можем принять решение. И мы многофункциональные. Очень многофункциональные. Потому что у нас один человек делает 10 заданий, а у них один человек, если он прикреплен, например, он фокус-пулер, то он только фокус-пулер, мне кажется. И на этой позиции, мне кажется, он будет 10 лет, но будет мастером своего дела. То есть они очень ценят такую, знаете, узконаправленность. И в отличие от нас, я не знаю, с чем это связано, возможно, то, что у них, в принципе, больше людей всегда было, да, у нас как бы, может быть, меньше людей, поэтому мы любим, когда, например, один человек выполняет несколько функций, но это не всегда практично и не всегда эффективно, в принципе, потому что, как правило, можно не досмотреть, да, условно, если ты там несколько позиций делаешь. Да, ты не досмотришь. Но хотя, знаете, мы вчера разговаривали, я, кстати, сейчас записалась на сценарные курсы, и там мы разговаривали с одной сценаристкой, вот она такая, она сама из Кыргызстана, но она, получается, обучалась в AFI, это American Film Institute, это тоже считается, номер один школа кино именно в плане режиссуры и сценарного мастерства в Америке. Она находится в Лос-Анджелесе. И мы вчера обсуждали такой момент, что сейчас очень много таких появилось, скажем так, деятелей индустрии, которые являются и режиссерами, и сценаристами. То есть сценаристы становятся режиссерами, либо режиссеры сами пишут свои сценарии. И когда задаю вопрос, почему? Потому что идет такая определенная тенденция на авторство. То есть люди хотят то есть картины становятся более личными, вы понимаете? Это не так уже какой-то заказ киностудии, и ты там делаешь какую-то там 10-ю франшизу одной и той же темы, да? А то есть это какая-то личная история, есть определенный запрос на оригинальность, и поэтому, например, тот же самый Шон Бейкер, да, хотя он уже давно в индустрии, это такой американский независимый автор, режиссер, но я вам так скажу, он и сценарист, он и режиссер, он же и монтажер собственных фильмов. То есть я раньше, например, думала, я, например, сама монтирую, и я хочу в будущем заниматься именно режиссурой. Хотя я уже занимаюсь режиссурой документальных фильмов, но именно художественного кино. И я раньше думала, что если я буду делать режиссуру, то, скорее всего, я не буду делать монтаж. Но когда я увидела пример Шона Бейкера, я такая думаю, на самом деле, если у тебя есть время, если у тебя есть твое конкретное видение, то ты можешь делать и это. Я знаю точно, что я не буду делать
делать на съемочной площадке. Я не буду оператором-постановщиком. Но как бы у меня есть определенное видение, я понимаю, что я хочу делать. Я надеюсь, что у меня есть правильное направление того вообще, как работать с кадром и так далее, понимание кадрирования и прочее. Развиваться нужно в этом направлении стопудово. Но имеется в виду все-таки мне это сложнее дается, чем, например, режиссура, чем, например, какие-то драматические моменты в истории выстраивания, либо там монтаж. Ну, вот здесь давай немножко ремарку. Но я понимаю, что это не мое еще чуть-чуть. Ну, я тебя понял. Но сейчас я к этому еще более Но я детально люблю подведу. это. Но сначала давай представимся, кто ты, чтобы ребята понимали, Ага. с кем мы ведем диалог и чем ты сейчас занимаешься. Меня зовут Сауля. Я, я вообще по профессии журналист. Ну, скажем так, мое образование журналистское. Вот. И я работала в журналистике на телевидении 3 года. После этого я ушла с телевидения, так как у меня уже был тогда поиск какой-то, я уже захотела заниматься режиссурой. Но я начала смотреть все крутые, ну, скажем так, фильмы в истории. Начала смотреть Тарковского, начала смотреть Нолана. И я такая, у меня нифига не получится. У меня на тот момент, я помню, мне было 22-23 года, у меня был такой страх внутри. Я такая, это уже все сделано, уже все показано, что ты сделаешь? И поэтому я, если честно, долго себя искала, чуть-чуть отодвинула эту мысль, была в пиаре, ушла учила английский язык. В общем, потом как раз-таки я уехала в Америку на одни курсы. Это был такой бизнес-культурный обмен. И после Америки я как раз-таки приехала и с такой уже целью, что все, я должна заниматься кино. То есть, но и то мне потребовалось определенное время, потому что я потом ушла в продюсирование, я работала продюсером на телевидении. И после этого как раз-таки я, когда в 2020 году попала в школу «Ракурсфильм», сначала на курсы сценарного мастерства, режиссуры, потом я пришла к вам на операторское мастерство, я такая поняла, что все, точно, это мое, я должна здесь оставаться. И потом, когда мы начали уже с Ильей в 2022 году отдельно делать проект документальных фильмов на казахском и русском языке, ну, соответственно, вообще у нас было наше основное намерение было делать на казахском языке, но так как у нас были эксперты на русском языке, поэтому у нас такое двуязычие, и даже англоязычные эксперты, триязычие. Вот. И когда мы начали делать этот проект, я уже точно поняла, что вот это то место, где я должна быть, то место, куда я должна, куда я должна была давно прийти. Просто мне потребовался определенный путь, скажем так, сомнений, вопросов и так далее, чтобы я точно сказала, что да, это мое. Ну, здесь касательно твоего вопроса, когда ты сказала, ты не будешь постановщиком, если честно, когда ты пришла к нам первые разы, я не увидел тебя постановщика, но я в тебе увидел режиссера, который хочет увидеть эту жизнь изнутри. Спасибо. Я увидел в тебе очень классного режиссера, и ты, когда пришла ко мне, мы с тобой общались, ты сказала, да, я хочу стать постановщиком, но базово я хочу быть режиссером. Да. И ты сказала, я хочу узнать эту всю историю изнутри. Да. И ты, в принципе, как человек, Кстати, который да. пришел, мне кажется, ты очень сильно познала изнутри эту кухню. А вообще поделись своим опытом, вот когда ты первый раз пришла к нам в «Ракурс», что ты чувствовала, кого ты привела с собой, почему ты решила их привести с собой, ты не только его, ты много кого других привела. Что тебя вообще двигло? Почему ты вообще решила прийти к нам вообще в операторскую? Ладно, режиссура, она была мотивирована, да, там, типа ты хотела стать сценаристом. Да. А что ты у нас забыла? Операторская я пришла, потому что я понимала то, что, это такая сильная привязка к вообще всему. То есть вы правильно сказали то, что у меня просто всегда было такое желание познать по чуть-чуть все. А потом, когда я уже смотрела, на самом деле, читала истории разных режиссеров, того же самого Нолана, Вильнёва и так далее, они все были всем, на самом деле. Когда ты начинаешь со съемочной площадки, там кто-то и фокус крутил, кто-то и оператором выходил, кто-то и сценаристом был. То есть они пробовали разные позиции, но в итоге стали режиссером, потому что хотели этим быть. Вот. И у меня было это желание. И, кстати, классно было то, что вот рядом с режиссерскими курсами всегда параллельно у вас были операторские курсы. И операторские курсы, они были тоже такие очень насыщенные. У вас всегда было очень много ребят. Я смотрела вообще вашу такую командную работу, и она всегда была такая практичная. Мне это очень нравилось. Потому что, например, когда сценарное мастерство и режиссура, это чуть-чуть такое, да? Немного абстрактное. Вот этот вот голум вокруг этого сценария никому не дам. Не читай, ты своруешь. Абстрактное немного такое, да, и оно такое в голове у тебя. По большей степени, да, режиссура, и мне кажется, если только ты не на площадке, а сценарное мастерство, это такое про идеи, и ты очень много живешь в своей голове. А вот касательно операторского мастерства, это вот сейчас берем и делаем. И мне поэтому, я точно понимала, что я не смогу стать режиссером, если я не буду понимать, как работает вообще Помогает ли это операторское тебе вот сейчас мастерство. вот в будущем? Конечно. Как? Например, даже я выхожу на съемочные площадки с ребятами вот из «Ракурсфильма». Я работаю с ребятами из «Ракурсфильма».
Вот, и, например, с Жаном, с Амирали, с кем я еще выхожу, с Даукой, например, да, с Ариной, когда мы находимся, я точно знаю, что я разговариваю с ними на одном языке. То есть я не говорю какие-то пространные вещи, а я понимаю, например, что когда мне Жан приходит и говорит, так, нужна такая-то, такая-то линза, нужна такая-то, такая камера. У меня есть представление об этом, понимаете? Потому что... тебя не обманет. Да, но не то, что он меня не обманет, понимаете, то, что мы друг друга поймем, и у меня не будет иллюзий по поводу каких-то моментов. Да, давайте понимаете? ремарку маленькую дам, что такое обманет в моем понимании. Я же постановщик, а ты же все-таки базовый режиссер, потому что, правде в глаза, многие операторы лукавят. Они хотят, не то чтобы обмануть, они хотят чуть больше заработать. То есть они понимают, что назвали тебе сумму, ты немножечко продешевил, и надо же эти бабки вытащить, и ты говоришь, мне нужна там, не знаю, линза 200 зум, да, и ты как не знающий режиссер, ты такой, да. Я не говорю, что все так делают, но местами бывают моменты, ты просто люди берешь, не понимают, потому что хочешь, да, а ты уже в этом разбираешься, и, следовательно, они уже что-то не так говорят, ты можешь оспорить это решение. Нет, мы, например, прийти к какому-то решению. Да, мы когда с Жаном, например, даже работаем, мы обсуждаем с ним какие-то проекты, и мы сразу с ним договариваемся. Вот будет такая-то, такая-то съемка, нужны такие-то, такие-то, такие-то линзы. Например, это в первую очередь идет обсуждение, потому что, ты должен понимать, какая тебе нужна картинка, какие планы ты хочешь брать, и какие для этого нужны линзы, условно. Вот поэтому это наша любимая очередь... раскадровка. Да. Которую никто не делает. Не делает, да. А зачем она нужна? Мы же, как они нас модники. Но у нас чуть-чуть разные, потому что, вот, например, я же еще не пришла в художественную кино, куда я хочу прийти. Но вот, например, когда я работаю в документалистике, оно чуть-чуть по-другому. То есть там сценарий пишется иногда на ходу. То есть, да, ты можешь... Костяк же есть у тебя. Костяк есть, конечно. У меня я продумываю какие-то моменты у себя в голове. Локации тоже есть. И локации, да, но... И герои есть. Да. Но это же и есть раскадровка. Ты же не пришла такая, типа, встретилась сегодня меня такая, Алекс, где мы тебя будем снимать? Давай в Макдональдсе. И мы такие, в Макдональдс приходим, Макдональдс, мы вас не примем. Тогда пошли в KFC. И мы же не будем ходить по этим точкам. Ты же заранее их знаешь. Да, но ситуации тоже бывают разные. Вот недавний фильм, который мы снимали в Алмате, тоже, кстати, мы его снимали с Амирали и с Жаном. И там была такая ситуация, когда мы должны были снимать на одной локации, а я понимаю, что мне эта локация вообще не подходит, и она мне абсолютно не нравится. И мы на месте меняли эти локации. Как реагировал на это продюсер? Продюсер? Алия? Локация же... не будем вообще говорить Алия, спокойно. просто говорим продюсер. Продюсер вообще спокойно? Вообще, в принципе, для продюсера это же стресс. Перевозить группу, время терять. Нет, абсолютно спокойно это было. Мы потеряли время. Конечно, я чуть-чуть нервничала. Здесь очень важно уметь, скажем так, вообще режиссеры, людям на площадке, я думаю, режиссеру, как человеку, который командует на этой площадке, да, немного так вот, как расслабить эту атмосферу, да, быть таким дружелюбным и так далее, показывать, что все по кайфу, все круто, даже если у тебя там внутри вообще все горит. Но имеется в виду, в первую очередь, найти общий язык со всеми, сказать, что все будет круто, все будет классно, и что это. И мы нашли эту локацию, и на самом деле я очень рада, что мы поменяли, потому что я поняла, даже если в какой-то... Я поняла это, потому что у меня было несколько случаев, когда я это не проговаривала, когда мне не нравилось какое-то, но я чувствовала, что поздно менять, поздно делать и так далее, и я не проговаривала это, и у меня... Вот в конечном итоге я была недовольна, всем этим процессом. Потом я думаю, о чем молчать? Чем в конце быть недовольна? Лучше побыть недовольной в этом моменте, но потом сказать, что ты на самом деле сделал тот максимум, который ты мог сделать. Вообще это мое жизненное мото, жизненное кредо такое определенное, что вот делать максимум на данный момент, который ты можешь делать. Делать здесь и сейчас. Да, сделать то, что я могу сделать на данный момент, с теми знаниями, с теми навыками, которые у меня есть на данный момент. Возможно, я взгляну на этот опыт через год или через 2 года и скажу, немного слабая работа, но я буду точно понимать, что на тот момент та Саулия с тем багажом она сделала максимум, который могла сделать. И я буду гордиться собой. У тебя очень страшное, сильное мышление. Да. Вообще мне один раз задали вопрос, кто такой постановщик в твоем понимании? Не конкретно оператор, а просто постановщики в твоем понимании это кто? Можно коротко ответить, если сможешь. Я считаю, что это люди, которые воплощают сценарий. А мне, знаешь, один друг очень классно ответил. Постановщики — это те люди, которые держат себя в руках в любой стрессовой ситуации. И я круто. Такой сижу и думаю, коротко и понятно. То есть ты честно сказала. Смена локации. Съемка — это стресс, я скажу. Это капец стресс. Это ужасный стресс. Ты что? Такой груз ответственности. Прикинь, на тебя люди, все на тебя так смотрят. Давай. И все ждут реакции от тебя, как правило, понимаете, что ты сделаешь. Да, и ты, например, во всех этих ситуациях ты должен говорить, что все под контролем, что ты все знаешь, хотя иногда ты ничего не знаешь, но ты знаешь. То есть ты делаешь вид, что ты знаешь, хотя ты ищешь решение в своей голове, там, быстро. Но это очень круто, это учит тебя уверенности, знаете, это дает определенную... Вообще, вот эта профессия, она дает тебе уверенность по жизни какую-то, понимаете? По идее. Да, то есть ты в жизни становишься уверенным человеком,
человеком. Ты в жизни становишься более, таким человеком, который умеет принимать решения и брать ответственность за эти решения. Поэтому я считаю, вообще наша профессия, она очень крутая, потому что это профессия не просто талантливых людей, да, это профессия ответственных, бесстрашных людей, потому что у нас публичная профессия, да, всегда кто-то будет тебя судить, скажем так, твою работу, оценивать ее, да. Сразу. Как ты относишься к критике? Сейчас можно я и доскажу? Вот Да, я да. отвечу. Ага. И второй момент, то, что это профессия решительных людей. Я считаю, без решительности ты никогда не доделаешь это до конца. И всегда очень важно работать со своими внутренними какими-то монстрами, вот этой самокритикой, неуверенностью. Она у нас у всех есть, да, но ты должен это преодолевать и делать это. Теперь по поводу самокритики. Нет, не самокритики. Критики. Критики со стороны людей. других. Это больно. Это больно. Это больно. Но ты Но как я борешь думаю, её? что я думаю, если я навру, если скажу, ой, мне все равно. Мне не все равно. Я всегда читаю, например, мне очень важно слышать комментарии людей. Ты же сейчас нынче что-то очень активно в Инстаграме. Я Я не успеваю все читать. Да, я очень активна в Инстаграме, просто мне нравится делиться своими мыслями. А что ты себя не снимаешь? Я снимаюсь, вот сегодня я снялась. Начала снимать. Да, обязательно. Молодец. Вот. Ты знаешь, почему надо себя снимать? Почему? Как ты думаешь? Чтобы показывать, кто Еще ты почему, есть. знаешь? Чтобы привыкать к камере. Еще есть один момент. Один очень важный жизненный момент. Больше 50% людей, они кто? Как ты думаешь? Эгоисты. Они не любят читать. Все, Они не будут читать. Им не хочется читать. Они хотят слышать. Легче слышать, чем читать, понимаешь? Легче смотреть на красивое лицо. И если оно говорит за тебя, слава богу, я бы тебя слушал, чем читал. Ты столько пишешь, Богу читать. Нет. Прости за я не буду читать, я ленивый. Я тот самый зритель, который... А я смотрю, у меня просмотрено. Я такая думаю, вау, Алекс читает. Все, я теперь поняла. Вот, и по поводу критики хотела сказать то, что да, это больно. Для меня это важно, например. Я всегда прислушиваюсь к адекватной критике. Мне интересно послушать, что людям понравилось, что не зашло, потому что я буду понимать, это же тоже определенная обратная связь и, какие-то моменты, возможно, я не понимаю, потому что я вижу все со своей позиции. И просто услышать другое мнение. И это, вообще наше дело, оно же такое же, мне кажется, оно такое общее, то есть ты не просто про себя это делаешь, да, ты внедряешь какие-то мнения, чувства, эмоции, опыты других людей, поэтому даже мнение другого человека для меня завтра будет каким-то таким опытом, который я смогу внедрить в какую-то историю и сказать, что, знаете, вот есть такая сторона, вот есть такое-то ощущение, поэтому это очень круто на самом деле. Я научилась проще относиться к этому, и вообще я считаю, что то, чем мы занимаемся, по крайней мере, вот то, что я сейчас, вот сценарное мастерство и так далее, вот то, что я кино снимаю, документальное, это такая крутая терапия, это крутая самотерапия, то есть это ты постоянно рефлексируешь на какие-то темы. И, например, я сейчас даже развиваю определенную тему про семью, и, например, были какие-то моменты, когда у меня была очень жесткая такая позиция по поводу того, непринятие, например, определенного образа женщины например, в традиционном обществе. И когда я начала сейчас это развивать и просто слышать разные мнения людей, я такая, все, я услышала твою позицию, я услышала твою правду. Я могу с ней не соглашаться, но это очень важно, потому что тебе важно узнавать это, тебе важно узнавать мнения, которые тебе не нравятся для того, чтобы твои герои в твоем фильме, условно, да, чтобы они были разные, чтобы они были, скажем так, трехмерными, а не двухмерными, чтобы они были глубже, чтобы они были интереснее. Для этого, Алекс, Как глубоко копаешь. Да, и для этого очень важно, чтобы понимать, какая у человека правда. Вот и все. И это учит тебя просто спокойнее относиться к каким-то моментам, которые ты раньше очень резко критиковала. Это круто. А почему человек идет в искусство? Не знаю. Порыв, надобность. У каждого своя. Нет, у каждого своя причина, я считаю. Но мне кажется, это всегда, кстати, это очень хороший вопрос. Я не задумывалась об этом. Но давайте скажем не искусство, а творчество, да? Мне кажется, почему назвал именно искусство? Потому что под словом искусство мы понимаем все творчество. То есть, что бы ты ни притронулась, чему ты создаешь своими руками, это же искусство. Да, ты и это уже творчество. Даже если ты рисуешь. Мне даже дочь рисует, это уже искусством считается. Да, это самовыражение. Я думаю, что у каждого человека на Земле есть потребность к самовыражению. Не каждый приходит именно к визуальному самовыражению и начинает заниматься, я не знаю, там, рисованием,
кино, там еще чем-нибудь, там, дизайнерским искусством, да. Но я думаю, вот эта потребность самовыражения, она сидит глубоко в людях. И я считаю, что вообще люди искусства, они, возможно, наиболее уязвимы и наиболее, как говорится в английском языке, вот exposed есть такое, да, когда ты открыт этому миру, что на самом деле делает нас немного уязвимыми перед обществом. И я бы не хотела сказать такими ущербными, но иногда это чуть-чуть унижение, да. Но это очень круто, потому что ты просто каждый раз занимаешься такой самотерапией и очень глубоко мыслишь на самом деле в плане того, кто ты как человек, кто ты как это. Прикольно, хорошо. Поэтому, мне кажется, это потребность в самовыражении. Хорошо. Учитывая твой уже бэкграунд, твой опыт, который ты сейчас даже назвала, поснимала, я помню, что ты, когда у нас училась в ракурсе, ты сняла несколько работ. Можешь немножко вернуться в свои воспоминания назад, с чем ты столкнулась, что ты приобрела, может, что-то новое попробовала в те моменты? Может, что-то тебе, знаешь, что-то тебе мы дали такое, что сейчас выросла в большое красивое дерево, ты такая, вот абсолютно, это абсолютно. Например? Мне ракурс-фильм дал очень много. Например, давай Говорю это в камеру. Ну, во-первых, потому что мне все навыки, которые я знаю сегодня о кино, они начались именно с ракурса. И я помню первую работу, которую я должна была снять, это была... Ну, я не буду брать какие-то маленькие этюды, то, что мы первые пробовали, но самая большая работа, которую я на данный момент скажу, да, круто, я это сделала, я горжусь ей, это была реклама. Помните, мы должны были снять рекламу минутную, и мы сняли вот с Азаматом, как раз-таки это было немое кино. Это нам нужно было снять немой ролик без слов на минуту. И у меня получилось, и я сделала рекламу сценарных курсов, вообще рекламу ракурс-фильме, я помню, там Азамат сидит как раз-таки, он печатает и так далее. Да, и я там как раз-таки выступила как сценарист, как режиссер и как монтажер. И это не знаю, на самом деле, я сейчас назад смотрю и такой думаю, вау, это на самом деле такая солидная работа. Ну, как бы для новичка это было очень хорошее. Вот, это первое. Потом вторая работа, которую я сделала в ракурсе, это у нас была погоня. Это мы уже снимали. То есть там должен был быть диалог, и там должен был быть элемент погони, то есть любой. У меня получилась погоня в школе, где мальчики, в общем, за ними гонится... Техничка, да. Вот. Ну, я скажу то, что... Я, конечно, сейчас смотрю на эту работу, такая думаю, она такая детская. Но на самом деле это был очень крутой опыт, потому что, во-первых, я впервые работала прям с командой. То есть у меня реально была... У меня впервые были раскадровки. Я помню, как я сделала все эти раскадровки. Потом я впервые работала тесно с оператором-постановщиком. У меня как раз-таки тогда была Малика, даже талантливая ваша ученица. Вот. И, ну вот, и я впервые поняла, что... Потому что до этого то, что была немая работа, она была такая более маленькая, там вообще было мало человек на самом продакшене, да, а здесь на продакшене реально было команда, много людей, и я поняла, что кино — это командный продукт, то есть один ты ничего никогда не выгрузишь, и поэтому очень благодарна. Во-первых, мы снимали это бесплатно, поэтому когда ребята приходили, просто потому что им интересно, просто потому что они хотят получить опыт, и когда они присоединялись и снимали с нами по несколько часов, это было, конечно, очень круто, и я поняла, что все вывозит команда на самом деле, вот. Сколько дней ты снимала? Ну, у меня была тогда постоянная работа, я работала на телеканале продюсером, поэтому мы снимали 3 недели, кажется, по выходным. То есть, если суммировать, то это где-то 4-5 съемочных дней было у нас. Были ли у тебя пересъемы? Пересъемы? Нет, у меня не было пересъемов, но... Нет, у меня не было пересъемов. У тебя были досъемы? У меня были досъемки, кажется. Почему? Да. Вот я уже не помню, почему. Ну, я помню. Да, скажите. Это хороший пример рассказала. Ты когда нам пришла, мы дали погоню. Да. Как обычно, ты успела первая забрать лучших. Ага. То есть ты, если не ошибаюсь, ты забрала Малику. Жанна, кто-то забрал другой. Это же у нас было, мы называем это лобовые стычки. Мы вас с режиссерами, с операторами столкнули. И ты, тогда уже ходила к нам на курсы на операторские, но ты захотела выйти режиссером, ну и правильно ты это сделала. И ты взяла Малику. И вы единственные, кто сделали фото-раскадровку. Мы сделали видео-раскадровку. Да. И потом, после видео-раскадровки, вы нам сказали, что нам нужно еще доснять, и мы уже доснимали это. Вот, вспомнила. Потом вы сняли, презентовали, и режиссер, тогда мастер был у вас... Дулат Джумагадзе. Да. Он сказал, тут нужна кровь. Вы говорите, а мы сняли. Мы такие, опа, кровь же была. Мы такие, кровь раз. Кровь, да. И потом при погоне, когда они, если не ошибаюсь, убегали по лестнице сверху, вы переснимали этот кадр, что было бы веселее, если бы они пробежали, и она навстречу, и не убежали вместе. Это было очень классно. Я уже забыла. Это к чему я говорю? К тому, что ты твой кейс бывший, да, что ты была на телеканале, ты была продюсером, и для тебя слово «пересъем» не было таким страшным. И ты единственный, то есть я что увидел в тебе тогда, я в тебе увидел очень хорошего, усидчивого режиссера и человека, который надо, делаю.
Но я до сих пор переснимаю, например, даже на документальных фильмах, когда мы работаем, я, например, если мне что-то не нравится, я такая, давайте переснимем, давайте переделаем, или давайте доснимем. Ну, то есть для меня это очень важно. Как бы. Иногда, конечно, я себя критикую, думаю, да, отстань, Оля, все нормально, ладно, все. Но потом, когда тебя вот это гложет, хотя я же монтажер, поэтому у меня бывает такое, на монтаже поправлю. Это страшно. Это страшно, но иногда, ну, то, что я монтирую, это очень круто, то, что я вижу какие-то моменты, где я могу, если что, как-то смонтировать, как я смогу это закрыть, как я смогу это, ну, переиграть, если я понимаю, что пересъем на данный момент невозможен, условно. Не, ну это же, видишь, это одно из первых правил операторов, что они должны уметь быть не только фотографами, да, то есть обрабатывать свои фотографии, но и быть оператором, снял, сам смонтируй, чтобы видеть свои ошибки. Да, монтаж очень сильно, поэтому я вообще советую всем ребятам пробовать монтаж, потому что монтаж, он дает тебе вообще понимание, потому что это же третья стадия и самая финальная стадия сторителлинга, скажем так, да, всего производства. И поэтому как бы вся магия того, что ты надумал, то, что ты придумал, то, что ты снял, она происходит именно на монтаже, когда ты уже показываешь эту историю, и ты там видишь свои ошибки. Потому что я помню, когда я вот как раз-таки занималась, девушка, которая я училась заниматься, это вот Айнаша, она приходила к вам тоже на операторское мастерство. И она мне всегда говорила: Оля, правильно, что ты учишься операторскому мастерству. И операторскому мастерству, и монтажу тоже. Потому что она говорит, когда ты сядешь за монтаж, ты увидишь ошибки и свои, как режиссера, и ошибки оператора. То есть ты будешь это видеть. И это на самом деле очень такой тоже прикольный элемент, который, ну, как бы добавляет тебе тоже таких скиллов хороших. Ну да, конечно, это очень круто. Почему? Потому что когда ты знаешь свои ошибки, их можно легче исправить. Но у вас все ребята эти операторы, да, которые они монтируют? сами туда идут. Это очень хорошо. Мы это не заставляем. потребность, да. Определенно. Это у каждого потребность. У нас есть один ученик, его зовут Далка, он никогда не проявлялся в монтаже, но сейчас начал лезть, и, слава богу, видит много ошибок, которые он сам совершает. И это очень большой кейс приведет в будущем. И, кстати, в ракурсе очень круто ребята монтируют, я вам скажу. Это прям уровень. Мне очень нравится, как монтирует Жан. Мне очень нравится, как, ну, ролики делает. Но есть одно «но». Мне нравится, как Амирали монтирует. Есть одно «но», Какое? и ты с этим столкнулась. Если возьмем тебя в кейс, да, ну, давай немножко зацепим. Как ты, наверное, с этим столкнулась, они творческие ребята. И они монтируют только когда? Когда захотят. Да, вот это большое. Муза. Да, это очень большая проблема. Почему? Потому что я ничего не имею против Жанны и Амирали и всех своих ребят, но вот есть один минус. Вот если выбирать из монтажеров, был бы выбор выбрать тебя, я бы тебя выбрал в первую очередь. Не потому что ты круче их, а потому что ты дашь вот эту вот стабильность. Ты сказала, завтра в 3 будет готово. Ты кровь из носа, ну, ты постараешься, завтра в 3 будет готово. Ну, я просто скажу вам то, что есть разные типы монтажа, поэтому я тоже не могу сказать, что я прям супер там и так далее. Просто имеется, у меня есть разный опыт работы. Поэтому... Ну, я тебе просто Но скажу, я вам согласна, есть этим. дедлайны, и ты должен это Я делать. Особенно, когда... Вот, например, мы недавно делали заказ телеканала «Казахстан». Мы сняли фильм про первых казахских феминисток. И там мне дали дедлайн. Я в итоге... Вообще мы должны были поделить этот сериал, ну, как бы с другим монтажером, но получилось так, что как бы у меня есть, я задала определенную стилистику, и как бы мне легче было самой это продолжить делать. И поэтому я сделала 2 серии. И, ну, скажем так, я не успевала. Я прям вот так вот теребила продюсеров. Им, конечно, чуть сложно пришлось, чтобы они договаривались с руководством телеканала, чтобы дали еще неделю на монтаж. Но я в итоге все демонтировала. Давай скажем так, в твоем случае, когда ты просишь неделю или время, я понимаю, что ты нуждаешься в усовершенствовании работы, а не в том случае, когда ты занимаешься чем-то другим. Понимаешь? Я реально с утра до вечера монтировала, вот. сидела. То есть я просто, я хоть и не слежу за тобой прямо, но через людей я всегда наблюдаю за тобой, всегда жду ремарки, и о тебе идут всегда хорошая молва. Если, говорит, сделать Сауле, говорит, то проект будет сильный. И мне приятно знать, что я знаком с тобой, что ты творишь вот так. Но это прекрасно. Вам спасибо за ваших учеников, они реально классные. Ну, к этому мы тоже стремимся, к этому тоже я иду. То есть вот ты сейчас выходишь как иногда продюсер, иногда выходишь как режиссер, иногда выходишь как монтажер. И ты берешь наших ребят. Почему именно наших? Почему ты не берешь извне? На телеканале тоже есть люди. Я им доверяю очень сильно. И мне нравится очень... Вообще, изначально, скажем, мне нравится творческий взгляд. То есть это... Я поняла, что мне хочется работать с ребятами, которые изначально киношники. Понимаете? Почему? Которые умеют очень по-разному выстраивать свет, понимаете, которые умеют работать масштабами, понимаете, которые понимают разницу камер, там элементарно, да, которые хотят работать на Аре Алекса условно. Ну, то есть это определенная
ну, такое мышление киношное, понимаете, все-таки оно такое, вот, это один. А второй момент, который мне очень нравится, они же молодые, и я всегда это говорю, что Жанну, что Амир Али, вот с кем я работаю, там, Зарина, например, да, условно, никогда не теряя этот голод, внутренний голод на работу. Вот они, у них сейчас голод этот есть. То есть, понимаете, иногда, я уже сколько с ними, много раз на съемочных площадках была, мы с Жаном Амир Али очень много, уже несколько раз выезжали в командировки вместе, и я вижу вот это желание, то есть они могут не поесть, но они будут работать, понимаете? Так они же, назовем так, дети. Почему ты работаешь с детьми? Это вопрос к вам. Нет, это вопрос к тебе. Ты же с ними работаешь. Ты им деньги платишь. Да. Ну, условно, ты берешь командировку детей. У них нет опыта, в этом имеете в виду? Или это то, что сначала возраст. Или то, что мы нарушаем законы, мы используем детский труд. Нет, ладно. Не, ну в любом случае ты же их берешь с собой. Неважно, платишь ты им или нет. Почему Мне ты просто им доверяешь? комфортно. Мне комфортно, потому что я понимаю, что у нас общие ценности. То есть это люди, которые работают в первую очередь не за деньги, они работают в первую очередь за опыт и в первую очередь за то, чтобы делать больше, чем они могут делать. То есть, понимаете, постоянно выходить за рамки своего какого-то, ну, зоны комфорта. А не боишься ли ты, что это все-таки дети? Нет. Почему? Почему я должна? Они не дети, они взрослые на самом деле, они взрослые ответственные люди. Понимаешь? Ну, потому что я же вижу, как они работают на площадке. То есть это никогда нету, но никогда не ноют, никогда нету каких-то, ну, не знаете, ну, иногда бывает же таких, типа, да, давайте не будем снимать, давайте отдохнем, или уж когда закончится съемка. Никогда в жизни от них не слышала. У нас был такой момент, когда мы, то есть, ну, мы можем снимать там много и долго, и это всегда будут идеи. Так, давай вот здесь классно свет падает, давай вот этот ракурс возьмем. А знаешь, вот эта комната не очень, пойдем еще поищем, знаете. Ну, то есть это всегда какой-то такой энтузиазм, и я всегда буду ценить таких людей, я всегда буду, если у меня будет возможность, и когда у меня будет возможность каких-то таких очень классных проектов, я всегда в первую очередь их буду тянуть, потому что я понимаю, что это люди, которые, ну, скажем так, любят то, что они делают в первую очередь. Они любят деньги, потому что, ну, скажем так, ну, деньги в любом случае, я всегда говорю, деньги придут. В первую очередь ты должен кайфовать от того, что ты делаешь. И я вижу этот кайф. Поэтому, ну, как бы я понимаю, что я сама по себе такая, и мне нравится, что люди рядом со мной такие. Почему я тебя спрашиваю про детей так вот целостно? Спасибо большое, что ты просто им доверяешь. Ты не смотришь на возраст, это очень важно. Вообще не смотрю Потому на что возраст. у нас вот последний проект, где мы были, спасибо большое, что ты отпустила своего братишку Амир Али к нам на сериал. Отпустил, он сам себя отпустил. Нет, ну ты же все-таки как старшая сестра же все-таки. И он там был, и мне то же самое сказали. Вы что, с детьми будете здесь? И никто не задался вопросом, что эти дети, они горят, как ты и сказала, они этого хотят больше, чем кто-либо. И я тебе скажу больше, вот, учитывая, что отмечу именно Амир Али, вот именно сейчас хотел это отметить, что он не опоздал. Амир Али — это мой братишка. Он ни разу не опоздал. То есть, если в какие-то моменты он может опоздать, там, сроки, не сроки, но во время сериала опозданий не было. Это показатель того, чувак отработал там 30 с копейками смен, да, и не опоздать. Там многие другие могли опоздать, но он ни разу. Это показатель того, что у него большой уровень подготовки, большой уровень ответственности, как он говорит. Ну и желание, он прям очень сильно хотел, я помню. Да. И я согласна, то, что ответственность тоже, я думаю, что он ответственный. Да, Амир Али? Ну, отлично, замечательно. Но будем завершать потихонечку. Я бы хотел тебя спросить, что бы ты пожелала вообще будущим киношникам, мальчикам, девочкам, людям, которые, вот, может быть, посмотрят сейчас и такие, стоит ли им вообще идти в кино, стоит ли им заниматься этим, или что им нужно делать для того, чтобы, если ты уже в кино. Но если у тебя есть желание, я думаю, нужно пробовать. То есть всегда, как говорится, вот даже, например, слушаешь людей, которые там уже в глубокой старости, которые вот-вот уже умрут, и когда у них спрашивают, о чем ты жалеешь, никто не жалеет свой предыдущий опыт, да? Как правило. В основном все говорят о том, что они не сделали, но хотели сделать. Поэтому, если у тебя есть желание, и ты хочешь попробовать, я считаю, что нужно пробовать. И потом уже из этого опыта сделать для себя вывод. Что тебе подходит, что тебе не подходит, но нужно попробовать, потому что если ты не пройдешь, не протоптаешь определенную тропинку, ты никогда не поймешь вообще, что это. Поэтому пробовать. И это то, что, наверное, самый большой вывод, который для себя сделала, потому что я же, помните, говорила вначале, что я испугалась вначале. Я когда посмотрела все эти картины Тарковского, посмотрела, такой, думаю, боже мой, человек в 60-м году уже все это, 60 лет назад все это придумал. Что я могу сделать? Какой мой голос может быть в этом? И потом я поняла, что на самом деле не нужно сомневаться в себе вообще. Как кто-то говорил, что кто-то из великих тоже сказал, что в этом мире много историй, но
нету историй, которые были рассказаны тобой. То есть, понимаете, это очень важный момент. Ну, так, осознавать это свою уникальность и свой уникальный опыт. Вот, это очень важно. Но если не ошибаюсь, фильм «Гладиатор» ты же смотрела первую часть. А есть до «Гладиатора» вроде похожие снимали. И «Трое» тоже снимали. Конечно, конечно. Нет, «Трое» как раз-таки после «Гладиатора» пошла. Это уже пошла такая мода на все эти, такие исторические, именно такие вот древность. Фильм про древность. К чему я клоню? Потому что уже типа были сняты эти фильмы, но их переснимают, да, не как ремейк, а именно снимают в масштабах. И это всегда, например, я вам сейчас так скажу, вот недавно Спилберг, сколько этих историй, сейчас выйдет «Носферату», да, вот этот фильм-ужастик. Потом Спилберг пару лет назад снял «Вестсайдскую историю», мюзикл, который... Это ремейк мюзикла, который был 60-х годов. Но это же не ремейк ради ремейка, понятно, да? Но это просто... Человек дает новый взгляд. То, как он видел эту картину. Или, например, Дени Вильнёв снял «Дюну». «Дюну» снимали в 80-е годы, но он всегда желал снять эту «Дюну», потому что у него всегда было свое видение этого фильма. Поэтому, я думаю, даже не нужно бояться ремейков и так далее, потому что это же не так, что ты просто берешь и копируешь то же самое, что ты сделал. Нет, то есть как раз-таки твоя задача как автора, как режиссера, как всей этой команды снять свое видение и сказать, такое, сделать заявление миру. Вот это то, как видим мы, понимаете? Поэтому никогда ничего не бывает похожего, понимаете? Мы можем... Вот. Ну, спасибо тебе большое. Давай на конце опять же попробуем наш короткий блиц. Давайте. Я не знаю, как он к тебе попадет, не попадет, но поехали. Выберешь снимать со штатива или с ручек? Ну, ты как режиссер тоже видишь. Ну, зависит от задачи. Допустим, документалочку ты пишешь. Ну, если, например, это просто интервью, то, скорее всего, конечно, штатив. На руках это 2 часа держать камеру, это будет очень сложно. Спасибо большое. Нас кто-то ценит. Кто-то понимает, что оперу просто тяжко держать 2 часа. А то есть но если, например, это какой-то, ты хочешь создать какую-то эмоциональную атмосферу, условно, да, и ты, например, хочешь передать какие-то ощущения героя, его волнений, его переживаний и так далее, конечно, камера с рук, она будет очень сильно вписываться в это. Хорошо. Вписываться. Так, гафер или фокус-пулер? Кого возьмешь в первую очередь в команду себе? Гафера, конечно, свет важен. Отлично. Без фокуса, но со светом. Автофокус спасет нас всех. Нет, если что, я скажу, это творческое видение. Человек вне фокуса. Мы так увидели. Хорошо. Молодой оператор-постановщик или опытный? Типа молодой, давай предположим, лет 20, но опытный, лет 35, но он уже, у него кейс амбальный. Там вообще большой. Я возьму опытного. Он может быть молодым, но опытным. Ты по-режиссерски отвечаешь. Деньги или творчество? Творчество. Почему? Всегда творчество. Потому что я знаю, что именно мое творчество принесет мне деньги потом. Потому что я должна любить то, что я делаю, понимаете? Для меня это очень важно. Ты возьмешь просто кучу света или крутые камеры с крутыми объективами? Зависит. Знаете, тоже прямо так не ответишь, потому что есть классные объективы, которые могут спасти иногда без хорошего света. У тебя же есть опыт, и ты же уже много чего поснимал. Даже, я знаю, в горы свет тащили. Да. Нет, не в горы, мы мы снимали. Где мы? В Алтанемеле снимали, в степи. Вообще мы тут там и свет, и объективы все брали, короче. Ну вот, видишь? Выбор. Все-таки свет или крутые камеры? Наверное, крутая камера все-таки. Потому что, мне кажется, крутая камера может спасти картинку все-таки. Она, вот то, что мы постоянно с Жаном даже обсуждаем, вот она меньше шумит, она меньше это, точнее и так далее. Наверное, я бы сделала акцент на камере и объективе, и потом взяла бы свет, добрала бы свет, который необходим. Чью бы критику ты принимала с пользой, друга или врага? Обоих. Нет, кого-то больше. Кого-то Друг больше? всегда слукавит, мне кажется. Он правды не скажет тебе. Он все равно будет... Нет. А есть друзья, которые правду матку говорят. Но это единицы. Я прислушаюсь, наверное, к тому человеку, с которым я не согласна. Не знакома, допустим, да. Не враг, я с несогласным я прислушаюсь обязательно, да. Потому что это точно будет другой круг, другой пузырь, в котором меня нет условно, да, и мне интересно будет узнать это. Да. Его мнение ты все-таки примешь себе во внимание, или ты гад, ты меня оскорбил? Нет, я приму во внимание. Сейчас нынешний Сауля примет во внимание, стопудово. Отлично. Ну и завершающий вопрос. Выходишь на, допустим, давай предположим, также на документальный проект, 4 человека в команду, которых ты возьмешь с собой. Абсолютно. Ты одна, и тебе нужно собрать 4 людей. Именно позиции. Кого бы ты взяла? Грег Фрейзер, да? Мне нужны позиции, именно как вот говорил, да, там постановщик, не знаю, там звукорежиссер, там продюсер, я не знаю, исполнительный продюсер. Штат-то он большой. Какие должности ты бы взяла 100%? Линейный продюсер. Человек, который мне будет помогать вообще всем там, в локации, сбором информации и так далее. Оператор-постановщик, стопудово.
помощник оператора, второй оператор, Ага, 3 человека, последний. осветитель, гафер. Нифига себе. Всё, монтажером я сама стану. 4. Ну, это очень хорошо, молодец. Это очень хороший, глубокий ответ. Да, все правильно ты говоришь. Потому что я это расписываю в своих этих... в своих сметах? Да. Ну, это правильно, это правильно. Это Почему? базовые, Потому что, которые да. должны быть обязательно, я считаю. Ну, в общем и целом, спасибо тебе большое, что ты работаешь с нашими ребятами. Я надеюсь, с тобой встретиться тоже Да. через несколько лет, посмотреть, как ты изменишься, потому что, опять же, вспомни ту Сауле, которая пришла тогда, Да. она была совсем другой. Да. Сейчас Сауле уже совсем другая. Почему? Потому что сейчас Спасибо. тебя увидел, у тебя энергия сейчас совсем изменилась. Да. Ты стала очень энергичной, ты стала с большой подачей. Видно, что в тебе пришли люди, к тебе видно, что пришли небольшие деньги. По тебе это видно, поэтому продолжай в том же духе. Спасибо огромное. Что я сейчас, честно признаюсь, много слышу о тебе. Я такой... Я всегда делаю вид, что я тебя не знаю. Они же не знают, что я тебя знаю. Там Сауле, она вот это сняла, там вот это. Я такой, да, не знаю, не слышал. Ну, то есть, да, я в тени специально нахожусь, выслушаю, потом говорю, так я ее учил. Вы ее учили? Я говорю, ну, я имею чуть-чуть отношение к ней. Вам учил, говорю, ну, имею отношение. Поэтому продолжай в том же духе, не останавливайся. Я очень рад, что ты много снимаешь. Когда ты знаешь, мы тебя с радостью поддержим. Приходи к нам, и мы тебе дадим все, что у нас есть по возможности. Можно я на минуту Да, тоже конечно. выскажу свою благодарность, потому что я очень благодарна школе «Ракурс Фильм», вообще всему тому, что вы меня научили, всем тем навыкам. Я знаю, что это база, с которой я уже дальше пойду по жизни. А дальше также я бы хотела бы сказать, что у вас очень классные ребята, которые на самом деле горят тем, что они делают. И я уверена, что вот эти, искры, которые у них, это зажигаете вы в них. То есть вы сами любите то, что вы делаете, Алекс. Вы сами, вы сами горите этим делом, вы сами, скажем так, сами себя пушите постоянно, движете вперед, и поэтому я думаю, они просто идут и повторяют вас. И мне очень нравится то, что на самом деле это не просто команда, это у вас такая мини-семья. Как вы сказали, моя вторая семья. Да, где вы доверяете друг другу, и всегда спасибо вам за поддержку. Ракурс Фильм на самом деле оказывает очень большую поддержку даже моим проектам. Поэтому спасибо вам огромное за то, что вы есть. И я вам желаю тоже большого творческого пути и крутых проектов впереди, чтобы... Это благодаря вам. Если вы будете их снимать, мы росли, рядышком. и творческие возможности росли. Но здесь касательно учеников маленькая ремарка. Хотели попрощаться, и ремарки пошли, да. Два болтуна решили замолчать, конечно. Но здесь просто, видишь, я как многим говорю, у нас естественный отбор. И я это стал замечать очень сильно. То есть ребята, которые сейчас даже с тобой работают, которые сейчас слышат имена в подкастах, которые здесь сидят, они не просто здесь сидят. Это не те люди, которые пришли, заплатили деньги. Не случайные люди. Да, пришли, заплатили деньги и такие, типа, вот я буду с Алексом. Так не проканает. Это оставшиеся. Либо он сам уйдет, либо он сам уйдет, либо его попросят уйти. Не я, так другие люди. Почему? Потому что, помимо, как ты сказала, нужно быть всегда полезным. Если ты не полезный, то и с тобой будет разговор короткий. И этот естественный отбор, он проходит. И просто тут зависят люди. У нас на ранних стадиях многие ученики проходят этот этап того, что, а может быть, это не мое, а я, может быть, не справлюсь. И вот если в этот момент он психологически не подошел ко мне, не посоветовался со старшим товарищем и ушел сам, значит, возможно, это не его. Мне мастер говорил, если ты умеешь делать что-то, но не кино, делай это. Если ты хорошо готовишь, зачем ты идешь в кино? Это не твоя. Это не та профессия, которая может отсидеться, как, знаешь... Если ты реально хочешь это делать, то ты будешь таким настойчивым, и ты будешь пробиваться. Ты пробьешься. Через все трудности, которые есть. Я не спорю, была очень сильно грубым, была очень сильно жестким, но это делаю специально. Потому что ты вот вышла в жизнь, тебя кто-нибудь гладит по головке? Нет, никто там не еще жалеет. жестче. Никто не жалеет. Стоит тебе оступиться, все будут в тебя плевать, говорить, толкать, и говорить, ты не справилась, все, ты. Да, я. Особенно, когда в деле большие деньги, условно, да? То там точно никто не будет с тобой сюсюкаться. Спасибо, что пришла. Все, супер, Давай. спасибо.